Всем привет, с вами канал Лидер НН Лайф от компании Лидер НН. Сегодня мы тестируем 10.06. Поможет нам в этом Сергей с саксофоном. Сергей, пару слов. По этой аппаратуре, я вот скажу, по этой колоночке, чем очень понравилось и куда рекомендую ее вот приобретать кому. Кто вот любит отдыхать на природе, в компании, в хорошем кругу. Очень приятная колонка. Именно для отдыха на даче, на природе. Чем она вот хороша? Мягкое звучание, удобная транспортировочка, она очень удобно, ее положил в машину, с собой взял, компания, столик, звучит музыка, можно потанцевать. Рекомендую. Именно для отдыха на дачу. Великолепнейшая колонка. И, что хочу сказать, очень мягкое, приятное звучание у этой колонки. Спасибо. Спасибо, Сергей. Всем привет, меня зовут Татьяна. Я представляю оптовый отдел компании Лидер НН. На рынке мы с 2004 года и заслужили хорошую репутацию среди наших клиентов. Кроме аксессуаров, в которых более 10 тысяч позиций, есть высокомаржинальный продукт для каждого будущего бизнесмена. К ним относятся колонки, комбики, портативная акустика. У нас стабильные поставки, гибкая система скидок, гарантия качества. При заказе от 10 тысяч рублей доставка осуществляется за наш счет до терминала в вашем городе. Лучшее сбережение денег – это оборот в товаре. Поверь в себя, открой новые возможности. Если вы хотите больше узнать про оптовые продажи, подписывайтесь на наш канал и пишите комментарии, про какой товар вам интересно более подробно узнать.